Почему я выбрал Тимофей? У него были свои специфики. Тимофей был молодым человеком, и многие из вас молодые люди. Да, многие из вас молодые в возрасте, как и Тимофей. Но есть многие из вас также, которые молодые не в возрасте, но все-таки молодые. Вы молодые в вере, вы только что пришли к Богу. Некоторые из вас, ваш возраст в духовном мире, вам 10 лет, вам 5 лет, или вам 2 года, или вам полгода. Это совсем маленькие. Но Бог использует тоже маленьких людей. Бог использует молодых людей, Бог использует даже очень маленьких людей, если они отдают себя Господу. Если вы считаете историю церкви, в очень многих справочниках написано, что Тимофей был пастором. И не только, что он был пастором, но он начал быть пастором, когда он еще был очень молодым человеком. Потому что Павел видел его верность. Ему было где-то так считается 16 лет, когда он стал пастором. Вы представляете себе такое? Вы знаете, сколько человек у него было в церкви? 6000. И он начал быть пастором. Раньше, конечно, Павел был пастором этой церкви. Потом поставил Тимофея. Но он, конечно, был верующим с детства. И я бы это тоже на это обращал внимание. Да, Тимофей был верующим с детства. Но мы все понимаем, что никто не рождается верующим. Амин. Так что быть верующим с детства тоже принимать, это требует твое решение. Ты должен решиться на это. Ты должен слышать Евангелие все равно. Ты должен покаяться в своих грехах. И ты должен осознательно решить следовать за Иисусом. Даже если ты подросток. И я вам скажу, у Тимофея не было такое гладкое детство. И я не думал, что ему было очень просто быть верующим. Вы помните, тут был такой спор, что туда составили его обрезаться. Его папа, он является евреем, его мама, наверное, еврей. Его папа был греком. Есть такая ситуация, по-моему, Деяния апостолов, 16 глава. Прочтем о детстве и о жизни этого молодого человека. 1 стиха. Дошел он до Дерви и Листры. Листра, по-моему, это была родина Тимофея. И вот там был некоторый ученик. Видите как? Там был некоторый ученик именем Тимофей, которого мать иудеянка, уверовавшая. А отец Елен. Видите, кто из вас здесь из семьи, где кто-то неверующий, может быть папа или мама, дочка или сын. Видите, как вас много. Как вы думаете, это тяжелее там жить, чем жить полностью в верующей семье? Тяжелее, да? Вам, наверное, не очень легко. Каждый день надо выстоять. Молодежь, может быть, родители неверующие. Ты один из них. Особенно папа. Особенно в тех времена, женщины не имели права голоса очень много. Папа является и царем, и богом семьи. Так что не делай это, значит не делай это. В настоящее время тоже мужчины, особенно отцы, имеют какое-то право над семьей. И они могут сказать, что не ходи в эту церковь. Или я не пускаю тебя. А Тимофей рос в такой семье, где его папа был язычником, еленом. Он был молодым человеком. Он не родился верующим. Его мама приняла веру. Он мог бы сказать, куда мама пошла. Секту какую-то ударилась. Но был послушным ребенком. И он слышал слово мамы. И он пошел все-таки за мамой в церковь. И о котором свидетельствовали братья, находящиеся в Листре и Иконе. Его пожелал Павел взять с собой. Он еще был маленьким человеком. И Павел пожелал его взять с собой. И взяв, обрезал его ради иудеев, находящихся в тех местах. Ибо все знали об отце его, что он был елен. Я обращал внимание на такой вроде бы маленький деталь. Мы говорим о качестве духовного руководителя на примере конкретных людей, кого Бог использовал в Библии. Почему мы берем примеры людей? Почему мы берем личности конкретные? Почему мы изучаем их жизни? Слово Божье говорит, что посмотрите на начальников ваших, на те, которые наставляют вас, и следуйте за их, смотря кончину их жизни, и следуя их вере. Вы должны смотреть, насколько они были верны служению Богу, чтобы мы могли следовать их вере. Как им удалось получить милость у Господа. Как им удалось получить такое помазание. Как им удалось поставить свои имена в Библии. То мы можем взять от них. И когда мы смотрим на жизнь каждого из них, мы должны разбирать каждого из них в отдельности. То есть, как он дошел до такого, чтобы быть руководителем. Мы знаем, что руководитель не рождается, а руководитель становится.
Руководителем становится, но не рождается. Так что Тимофей стал руководителем. Значит, если ты становишься руководителем, у тебя было какое-то прошлое. Ты не всегда был руководителем. Какое прошлое было у Тимофея? Тимофей был человек, который вышел из неверующей семьи. В те времена мамы были не то, они не имели большие права. И он все равно видел, что его мама приняла веру. И он послушался мамы и начал ходить вместе с ней в церковь. А в те времена вы понимаете, что христианство смотрелось как секта, как детская секта, и христианство вообще. Но Тимофей пошел за мамой, он начал ходить с Богом, и богобоязненно ходить с Богом. Обстоятельства, которые окружают тебя, неблагоприятные обстоятельства, не должны определять твою судьбу. Ты должен знать, что ты призван как мужем веры, или как верующий человек. Ты призван побеждать обстоятельства. Обстоятельства неблагоприятные еще не являются критерием для неудач. Я повторю. Неблагоприятные обстоятельства еще не есть критерии, или причины, или поводы для того, что у тебя неблагоприятные обстоятельства, то, что ты из бедной семьи, или то, что ты из неверующей семьи, не значит, что ты должен стать дьяволом сам. Обстоятельства не могут менять тебя, обстоятельства не должны создать тебя. Ты создаешься в духе, не в плоти. А обстоятельства окружают твою плоти. Да, могут влиять на разум, на свою душу, но доколе ты не откроешь свой дух для обстоятельства. Обстоятельства никогда не сможет господствовать над своим духом. И мы видим это в примере жизни Тимофея. Он был из неверующей семьи, где папа, наверное, господствовал над семьей. Я представляю себе, какие давления были на этого Тимофея со стороны папы. Вы представляете себе, сколько давления было, что нет, я тебя не пущу. Ты что? Ты должен быть послушным ребенком. В те времена ребенок на сына очень обращал внимание, потому что ты должен стать наследником. И если ты наследник, значит, ты должен наследовать все то, что папа имел. Папа хочет, чтобы ты был такой, как он. Вы знаете об этом, правда? Наследник, это значит человек, который должен занять место семьи, главным стать семьи. Семья была безбожная семья, и папа настаивает, чтобы он стал таким, как он. Значит, необходимо твердый характер от Тимофея, чтобы он видел все такое. Может быть, это относится к вам. Может быть, ваш папа тоже неверующий. Он тоже елен, какой-то тип неверующий. Может быть, он атеист. Может быть, он коммунист. Может быть, это не ваш папа такой. Может быть, это ваш муж такой. Вы должны знать, что это не мешает достигать максимума у Бога. Это зависит от вас. Это зависит от решения, какое вы примете. И может быть, это даже не ваш муж не такой, может быть, у вас мама такая. Но ты смотришь, что ты выше этого. Ты выше этого обстоятельства. Знаешь, что слава Богу, что обстоятельства и трудности стоят против тобой для того, чтобы ты мог преодолевать их. То есть обстоятельства не там, чтобы побеждать тебя. Бог не попускает обстоятельства твоей жизни, чтобы препятствовать тебе. Бог допускает обстоятельства так, чтобы ты мог прыгнуть над обстоятельством, так, чтобы ты мог победить обстоятельства. Бог допускает это обстоятельство так, чтобы ты мог одержать победу, чтобы Бог мог проверить твое качество, и проверить твое сердце, и убедиться в том, что на самом деле ты есть тот человек, на кого можно полагаться, что ты есть тот человек, кого он может использовать на самом деле. Так что он будет допускать такие обстоятельства в твоей жизни. Сложнейшие обстоятельства. Даже такие обстоятельства, когда ты можешь думать, почему, неужели Бог спит, или неужели Бога нет. Но Бог не спит, и Он есть. Аллилуйя. И Он специально отпустил или пропустил эти обстоятельства, чтобы они окружали тебя. Но Он ожидает что-то от тебя. Ожидает, чтобы ты победил и вышел среди этих обстоятельств и оказался твердым верующим. Аллилуйя. На твоей жизни, на будущее, более сложные обстоятельства. Если ты начнешь, если ты научишься побеждать маленькие обстоятельства, когда придут большие обстоятельства, тебе уже не будет так страшно. Давид научился быть победителем в маленьких вещах. Он научился побеждать медведев и львов, чтобы потом встретиться с Голиафом. Он победил медведя, потому что он победил лев, и когда Голиаф пришел, он мог полагаться на то, какие победы у него были в прошлом. И говорит, если Бог мог это делать для меня, то Он сделает это тоже для меня. Начни рассматривать обстоятельства правильно. И начни отнестись к трудности, которые у тебя есть, тоже правильно. Заметьте себе, что если кто-то тип поражения, если кто-то неудачник, и люди говорят, что он неудачник, этот человек неудачник, у него не получается, он неудачник. Потому что у него трудности, очень много трудностей. Он говорит, не получается, потому что проблем много. Человек является неудачником,
Не потому, что у него много проблем или трудностей. Человек является неудачником, потому как он относится или относился в свое время к этим трудностям и проблемам. Если он принял эти трудности и проблемы как горе, тогда он будет неудачный. Но если он принял эти трудности и проблемы как вызов, тогда он проходит через них. То есть он побеждает их. Так что смотри на свою жизнь сегодня. Как ты принимаешь эти проблемы и неудачи и трудности, как катастрофа или как вызов. Так что если ты из неверующей семьи, не думай, что тебе ничего не получится. Если они против тебя, если они говорят, что ты не туда попал, или ты не туда попала, у тебя ничего не получится в жизни, ты вообще уже все, ты уже говоришь, что слава Богу, потому что Тимофей, наверное, жил в более сложном обстоятельстве. И он вышел таким верным служителем Господу. Я тоже верю таким во имя Иисуса. То есть знай, что несмотря на твои обстоятельства, у Бога есть намерение для твоей жизни. Есть планы конкретные, которые ты должен исполнять. Так что не смотрите на обстоятельства семейные, финансовые и так далее. Божье намерение для вас исполняемое. Он знает, что вы сможете исполнять это, поэтому Он дал вам это исполнять. Он призвал вас, потому что Он знает, что вы способны, даже несмотря на те обстоятельства, которые окружают вас. Так что это первая вещь, которую вы должны знать о Тимофее. Что это человек, будучи молодым человеком, который победил свой Медведев и Львов. Будучи маленьким, молодым человеком, был человеком, который перешагнул обстоятельства и временные трудности. И Библия говорит, что Павел видел в нем то-то. Павел взял его с собой. Он был маленьким человеком, он был молодым человеком, вернее. Но Павел видел в нем то-то. Он настаивал, чтобы взять его. Павел пожалел взять с собой его. Настаивал, что нужно взять его с собой. И когда мы смотрим Филиппийцам, 2 главу, вы видите, что видел в нем Павла. Павел был апостолом, он был выдающимся мужем Божьим. Но когда он увидел Тимофея, он знал, что этот человек имеет что-то. Имеет те качества, которые необходимы, чтобы он был моим преемником. Именно преемник. До этого Павел видел очень многих людей. До этого Павел пытался работать со многими людьми. Но у него не удавалось. Но с Тимофеем, Филиппийцам 2, 19 по 23 стихи. Надеюсь же в Господе Иисусе скорее послать к вам Тимофея, дабы и я, узнав о ваших обстоятельствах, утешился духом. 20 стих. Ибо я не имею, заметьте себе это слово, ибо я не имею никого, ибо я не имею никого, равно усердного, подчеркните себе это слово, равно усердного, то без столь искренно заботился о вас, потому что все ищут своего, а не того, что угодно Иисусу Христу. Знакомая картина. Когда ты приходишь в церковь, вы видите, что письмо, которое я писал к новообращенным, сказал, чтобы они научились жить со всеми в церкви. Чтобы они поняли, что многие люди, все пришли из разных воспитаний, чтобы они научились сходиться с людьми. Особенно если вы лидеры, вы должны это понять тем более. Люди такие всегда будут. И некоторые из других церквей перейти к нам, и они говорят, что у нас очень плохая церковь, все люди там плохие. Я скажу тебе, что у нас тоже их хватает. У нас тут нет ангелов. Есть, конечно, но это их не увидишь. То же самое люди здесь у нас. Это замечает такое, что есть некоторые, которые ищут своего. То это не что-то странное. Это нормально. Это то, что обычно можно заметить в обществе, где люди есть. Пока есть люди, которые живут в этой плоти, ты найдешь несовершенство в них. Я представляю себе, что если Павел работает с людьми, Павел. Вроде бы это Павел. И он работает с людьми, как я работаю с вами сейчас. И он видит только одного Тимофея, который не ищет своего. То, наверное, у нас еще получше в этой церкви. Это просто игра слов там. Не только Тимофей не ищет своего. Но он самый искренний получается. Не удивляйся. Раньше тоже был таким, как вы. Когда я начинал замечать такие вещи, начинал говорить, неужели такие люди могут быть верующие? Неужели это в церкви? Такое может быть. Что это такое? Люди не соображают. Они же пришли к Богу, они дали покаялись, я не понимаю. Перестань возмущаться. Ты тогда будешь встретиться с такими людьми. Поэтому в это письмо к новообращенным я предупреждаю их с первого дня, чтобы они готовились видеть всякого человека в церкви.
А нечто церковь не должна быть наполнена только такими людьми. Поэтому мы готовы вас, чтобы вы показали другой пример. Давно уже были такие люди, знакомые, которые приходили к нам в церковь, побыли 2 дня, и они вышли и видели наши люди, что они не так поступают, и жаловались на вас. Почему вас не так говорит, так поступает? Вы знаете, что вам надо им сказать? Открой Филиппийцам 2:20. Я говорю, что там? Я не знаю, давай я тебе помогу. И откройте именно так, Филиппийцам так. 2:20. Ибо я не имею никого ровно усердного, то бы столь искренне заботиться о вас. Потому что все ищут своего, а не того, что угодно Иисусу Христу. У Павла был один, который не ищет своего. У нас в церкви, наверное, все-таки больше. Поэтому не огорчайся, брат. А если тебе это не нравится, то это хорошо. То ты будешь Тимофей, тот, кто не ищет своего. Если ты пришел и ты недоволен, почему такие плохие люди? Говоришь, что хорошо, ты останься, хорошо? Тимофей тоже видит, что все ищут своего, но он остался и стал отличным из них, отличающимся. Ты тоже останься, ты станешь Тимофеем, тот, который отличится от остальных людей. Старайся быть Тимофеем, не старайся быть других негодяев. Начни подражать добрых примеров, не плохих примеров. 22 стих. А его верность вам известна, потому что он, как сын отцу, служил мне благовествованием. Итак, я надеюсь послать его тотчас же, как скоро узнаю, что будет со мной. Он готовится тогда к смерти, но слава Богу, что он не расстраивается из-за этого. Характер сердца Тимофея. То есть, какой у него характер, сердечный характер, хороший, на который мы должны пытаться его подражать, на который смотрится Бог у вас. 20 стиха. Ибо я не имею никого равно усердного. Напишите первое. Усердный. Правда? Усердный. Тимофей был усердным человеком. Усердный. Мы должны быть усердными о делах Божьих. Мы должны проявлять усердие о Божьих делах. Антоним усердие – это безразличие, равнодушие. Кто из вас равнодушный? То автоматически это уже не Тимофей. Раньше у нас 100 человек выходило на покаяние и 20 наставников. Они проявляют усердие тому, чтобы заботиться о других. Чтобы церковь была наполнена усердными верующими. Аллилуйя! Усердие о том, чтобы заботиться о новообращенных. Усердие о том, чтобы молиться. Но это когда есть усердие на молитву. Давайте помолимся. Аллилуйя! Он начнет. Слава тебе, Иисус! Аллилуйя! Мы славим тебя, что ты Бог! Слава Богу, и поехали. И это сразу начинает молиться, как нормальный, как хороший верующий, как горящий, как в огне. Это называется усердие. Тимофей был усердие. Это значит Павел от Духа Святого, по вдохновению Духа Святого. И он говорит, что никто другой не был такой усердный, как Тимофей. Это значит, кто пишет нам это письмо. Не Павел пишет нам это письмо. Это Дух Святой использовал кого? Павла, чтобы писать это. Это значит, Дух Святой нам пишет это письмо. Это значит, Дух Святой ищет такое качество у нас. Поэтому Дух Святой, который побуждал Павла писать это письмо, ищет у каждого верующего, потому что Дух Святой знает, что Бог ищет у каждого верующего. Потому что Дух Святой сам есть Бог. И он знает, что Бог ищет усердие. Усердие. Не равнодушный верующий, но усердный верующий. Хорошо, пускай кто-то пойдет сначала. Пускай кто-то сначала бронится, потом я пойду старым. Пускай кто-то сначала сделает, а потом я буду следующий. Будь первым! Не спи там! Активизируйся! Начни быть основоположником чего-то. Начинай что-то новое. Проявляй инициативы, ну. Если ты всегда будешь следовать за кем-то, ты всегда будешь последним, получается. Ничего твоего, ничего не будешь делать. Поэтому начни проявлять усердие. Ты говоришь, что нету такого, я не знаю, перечисляли 36 служений, ни одного мне не проходит. Ни одно мне не проходит. Понятно, какой ты. Ну, понятно. Хорошо, ни один не подошел, но найди себя какой-то. Будь первым. Начни какое-то служение сам. Ты что-то умеешь делать. Создай себе служение. Вот такое усердие. Второе качество, которое Павел писал по вдохновению Духа Святого, а Тимофей – искренность. Тимофей был искренний. Он был искренним. 20 стих говорит. Ибо я не имею никого равно из усердного, то бы столь искренно
заботится о вас. И он искренний. Очень важно, чтобы мы выполняли наши поприще здесь искренне. Даже если ты ошибаешься, даже если ты совершаешь ошибки какие-то, пускай они будут искренне, ты совершаешь эти ошибки искренне. Ты не знал. Все то, что ты делаешь искренне, это значит от сердца, то есть чисто от сердца. Сделай все то, что делаешь от сердца, искренне, перед Богом. А кто из вас знает, что в церкви ты не служишь Сандея или пастору? Допустим, все знают. Да, вы должны также допустили, что Бог все видит. Так что, когда Сандея нет там, Бог есть там. Вот почему нужно быть искренним. С самим собой и с Богом, который тебя призвал. И Бог видит качество в этом молодом человеке, Тимофее. Вроде бы он был из неблагоприятной семьи, но у него были положительные характер. Он был из семьи неверующей, но он воспитывал себе характер. Быть честным, быть искренним. Некоторые уже поломали кафедру, мы только что купили. Потому что они все делают небрежно. Привыкли делать вещи небрежно. Обращаться к вещам небрежно. Но если ты искренний человек, ты хочешь все делать как открытой совестью, как перед Богом. Ты не хочешь ничего делать спешно, рубить все, разрушать все. Ты делаешь каждый шаг, как будто кто-то рядом возле тебя, который тебя контролирует, который инспектирует тебя. Как будто у тебя ревизор рядом с тобой. Ты должен делать каждый мелочь, как будто у тебя ревизор рядом. Ты носишь кафедру, делай это, как будто у тебя есть ревизор с тобой. Или микрофон поправляешь. Но на самом деле есть ревизор. Но только не царского, а Бог сам рядом с тобой все равно. Он смотрит, как ты это делаешь. Евреям 12 глава, 1 стих. Облако свидетелей. Есть облако свидетелей, которые окружают нас, дорогие. Так что перед ними ты полностью в открытость, как на стадионе. Ты думаешь, что никого нету рядом, я не буду молиться сегодня утром. Я не успеваю. Ты не успеваешь, ты не искренний, дорогой. Если ты искренний, ты тогда будешь знать, что ревизор здесь, Дух Святой здесь, Бог здесь. Это искренность, то, что помогает тебе быть искренним. Знаешь, что тебя помогает быть такой? Я это делаю для Бога. Вот он здесь, он меня проверяет. Бог меня проверяет. Бог меня проверяет. Он здесь, он проверяет меня. Он здесь, он проверяет меня. И ты это делаешь, как для Бога. Даже если кто-то там или кого-то нет там, тебе все равно, потому что он здесь все время. Вот что тебе помогает быть искренним. Следующее. Забота о людях. Он говорит, ибо я не имею никого равноусердного, кто без столь искренно заботится о вас. Это обязанность каждого верующего, тем более каждого лидера, заботиться о других христиан. Даже если у тебя нет обязанности, даже если у тебя нет портфеля, ты не заботишься о портфеле, там можно украсть что-то. Но тебе надо заботиться о людях. Но вы ждете портфеля, потому что вы думаете, что там что-то сокрыто внутри. Поэтому не надо заботиться о портфеле, когда у вас есть портфель. Надо заботиться просто искренне от сердца. Ищите, за кого можно заботиться, за кого можно ухаживать, что можно хорошее делать для кого-то. Ну начни что-то делать хорошее для кого-то. Начни кому-то делать хорошо, наконец. Не просто сострадать. Ты можешь сострадать и сидеть на месте. И ты будешь мучить себя только. А я говорю о том, заботься о человеке. Это значит, ты подходишь, ты гладишь ему голову и оставляешь что-то там на голове, шапку, зимнюю шапку. И руки тоже. Если ты гладишь руки, оставь там $. Вот забота. Забота значит, как ваши дела? Все хорошо? Аллилуйя. А что вы оставили у меня в руках? Ничего, это ваше. Аллилуйя. Аллилуйя. Бог благословит вас. Каждый верующий должен заботиться о ком-то другом. Когда я говорю о том, что оставляете что-то, я имею в виду, сделай это морально так. Забота не только морально, но и физически. Обычно я обнимаю людей, просто чтобы дать им морально или даю что-то. Не бью, но... То есть каждый из нас должен заботиться о других людях. Пожалуйста, делайте это. Это было бы хорошо. Это то, что дает людям такую картину, что у нас дружественная, любящаяся. Мы должны проявить любовь. Любовь должна выйти из нас кому-то. Так как мы знакомы. И знаете, когда мы только что начали нашу церковь, у меня была такая традиция, у меня лично принцип такой. Я приходил в церковь раньше, час раньше, и я подходил к каждому человеку, чтобы приветствовать их. Я сам подходил к каждому человеку. Я хотел, чтобы они знали, что я забочусь о них. Я не мог делать без этого. Я не мог начать служение без этого. Надеюсь, это я знаю. Но по мере того, как церковь росла, многие из вас уже не удалось
Это получит. До сих пор очень много людей в нашей церкви, кому я еще ни разу не улыбнулся, знаете. Тем более пожать руку или держать, или обнять, потому что теперь невозможно. Поэтому у нас есть лидеры, как вы, чтобы я мог передать вам мое сердце, чтобы вы могли делать то же самое, то, что я бы делал, просто физически теперь невозможно. Это значит воспроизводить, такие как ты, так как Павел воспроизводит, как Тимофей. То, что ты принял от меня, передай верным служителям, он говорит. Я помню, какая-то семья постоянно говорит об этом. Мама их всегда мне говорит, что пастор Сергей постоянно тоже это делал. Первый день, когда мы пришли в церковь, он подошел к нам. Он даже нас не видел никогда. И поприветствовал нас, как вас зовут. Первый раз пришли, да? О, мы рады вас видеть. Аллилуйя. Пускай Господь вас благословляет. Вы приходите на молодежное. Обязательно. Идем приходите на молодежное. Пришли, как будто заклеили у них крылья. Давайте продолжим такой дух нашей церкви. Такой характер. Давайте она останется в нас. Мы не будем просто поминать это, что, о, было такого. Давайте это останется. Потому что есть очень многие, которые приходят к нам первый раз сейчас. Мы старики проходим мимо них, как будто мы их не знаем. Когда я говорю старики, я не имею в виду старушки. Я имею в виду, что ветераны, как вы. Особенно, когда вы их не знаете, что они новые. Тем более не надо приветствовать, вы знаете. Это значит, что у таких людей нет приветливого сердца, нет заботливого сердца. Но это у нас должно быть, если нет, примите во имя Иисуса. Давайте возьмем это как принцип со сегодняшнего дня. Я прошу вас. Не только когда я попрошу вас, что поприветствуйте и поздравляйте их. Страхом и стеснением. Трепетом тоже. Не надо вас попросить это делать. Когда они еще в зале, когда они еще ходят. О, аллилуйя, ради вас еды. Потому что очень многие из этих людей приходят в церковь с массами проблемами. Они уже не знают, куда обращаться. Они, наверное, уже добивали в скольких таких церквях. Но когда они входят сюда, и они входят прямо в ваши объятия, это есть церковь любви, аллилуйя. Хотя они такие шутки, я их не понимаю. Но я восхищаю их любовью. И не страшитесь о том, что вас не поймут, почему вы такие добрые, вы такие любящие. Не страшитесь того, что они же не привыкли к этому. Поэтому они тоже не примут вас в объятия. Они страх. Когда ты любишь людей, так они в шоке просто из мира, да? Они не привыкли к любви. Они просто в шоке попадают. Поэтому пойми их правильно. Так что не думай, что он меня не реагировал. Не ждите их реакции. Не ждите их реакции. Вы уже впечатлили их. Вы уже что-то вложили в них. И знаете, любовь, знаете, любовью вы можете достичь то, что вы не можете богатством достичь. Любовь вы даже не сможете завоевать самыми мудрыми словами или знаниями. Именно любовью. Наполеон сказал, я был великим. Наполеон, полководец. Он говорит, я был великим. Александр Македонский тоже был великим. А Иисус Христос также был великим. Но из настрой Иисус Христос был величие. Мы правили миром, мы победили миром, мы правили миром. Оружием, но Иисус Христос единственная личность, который правил и покорил миром любовью. Поэтому мы можем покорить этот город любовью. Давайте начнем проявлять заботу. О тех людей, которые приходят к нам, о старых членах церкви, о новых членах церкви, о прихожанах церкви. Давайте будем покорять любовью Иисуса Христа. Кто-нибудь меня слышит сегодня? А сколько будет делать делаем слово? Поэтому мы учим от Тимофея сегодня. Человек, который брал свою судьбу на себя. Несмотря на его папу, то, что папа хочет. Я решаю, я говорю, я делаю, я принимаю решение. Я принимаю решение любить, я принимаю решение заботиться, я принимаю решение покорить всех, кто ходит и приветствовать всех любовью, проявить любовью к ним. Кто-то приходит и сидит рядом с собой, и даже не приветствует. Пока вас не прикажут соседи, приветствует соседа. Знаете, как мне неприятно это слышать? Вам надо было уже подходить к незнакомым, уже приветствовать 5 минут до начала служения. Чтобы не пробивать поклонение. Пускай и любовь изливается с вас. Аминь, да будет так. Следующее, 21 стих. Потому что все ищут своего, а не того, что угодно Иисусу Христу. 4 пункт. Научите, пожалуйста, преданность. Тимофей был преданным человеком. То есть он не искал своего. Я вам объясню, что такое предан, что такое этот пункт. И я видел это во многих жизнях. Есть люди, которые строят, почему он говорит, что все ищут своего.
Павел имел огромное служение, правда? Он был известен, и Бог действовал через него, это не было секрет. Люди тянулись к нему, люди окружали его. Люди, которые окружали его, они не были глупые. Они тоже имели какие-то способности, какие-то дары, какие-то призвания. Но у Павла было вещи, потому что он был лидер, он был помазанный Богом на это служение. Люди, которые окружали его, приходили к нему именно с теми словами, что мы хотим тебе помочь, Павел, проповедовать Евангелие. Мы хотим тебе помочь в свое служение. Но когда уже началось все это, каждый видел, что я тоже имею какую-то способность. Почему давать всю славу Павлу? Почему только имя Павла известно? Допустим, кто-то пишет, он диктует, да? Кто-то пишет для него. Он что-то делает, он посылает кого-то туда, кого-то. Но они все идут от имени правда. Все эти письма, которые он пишет, очень мало он сам писал. Это люди, которые его друзья, его соработники писали, и он просто говорили. Но когда все делали это, они говорят, ну это же я делаю. Они забили, если бы не Павла, они бы не дошли до такого. И они начали на платформе. Заметьте себе это. На платформе Павла они начали строить свое учение и свое служение. Они начали строить свои служения на платформе чужого человека. Они расходили. Александр был такой, есть разные имена, которые вроде бы работали с Павлом, но учат их доктрине. И в конечном итоге все это выявилось наружу. Они не верили в обманом, они не верили в чужих вещах. Они не верили в том, что чужое. Они не были рабом Павла. А вы помните Иисуса Навина? Он сначала был рабом кого? Моисея, потом он стал рабом кого? Бога. Если ты не будешь рабом человека, раньше быть верным в чужих вещах, ты не можешь быть верным в своих вещах. Если человек не может тебе доверять, Бог тем более не может тебе доверять. Поэтому Павел и пишет здесь, что все ищут своего. Почему он это говорит, что все ищут своего? Потому что все окружали его. Они приходили к нему, как будто они все ищут Христова. И то, что Павел делал. Как будто они все хотели работать с Павлом. Но со временем, каждый начал свое служение. Я буду поехать, я буду так делать, я буду так делать, я буду так делать. Все начали разделять. И Павел знал. Это не просто так случилось, я вам скажу. Это не выявилось, пока не посадили Павла. Когда Павел был рядом, там активно, так все было хорошо, все были возле него, все было очень хорошо. Но когда его уже посадили, его нету, чтобы контролировать их работы. Каждый начал делать то, что он хочет. Тогда он понял, что оказывается, эти люди не искали за то, что я живу, они искали своего. А Тимофей был единственный, кто остался. Многие из вас имеете разные служения. Домашние лидеры, координаторы, вы принимаете участие в каком-то служении. Представляете себе, что теперь я встречаюсь с вами, я даю вам темы, выполняете все. Сейчас на церкви нет проблем. Все делают свое то, что может делать. Проблема, конечно, заключается в том, что никак отелось бы. Но все выполняют, как будто мы все двигаемся в одно направление. Нет проблем. Представим себе такую картину, что меня арестовали, допустим. Я имею в виду за Евангелие, не просто за... Я не буду здесь за преступление, а за Евангелие. Я готов идти в тюрьму. Я готов идти в УЗИ. Потому что я знаю, кого я уверовал. Если я знаю, кого я уверовал, важно, чтобы за кого я страдаю. Если за него я страдаю, то это стоит. Я знаю, кого уверовал. Поэтому я не страшусь, я не боюсь перед арестом. Пускай вы арестуют. Павел не боялся. Его арестовали, посадили, и он продолжал писать письма. И послание, он радовался, он жил нормально. Потому что обстоятельства не могли отдалечь его. То, что в нем было больше, чем обстоятельства. И если меня арестуют сейчас, я буду сидеть там спокойно, я буду наслаждаться с Богом, тем больше времени помолиться. Я буду там наслаждаться, буду общаться с Духом Святым. Если кто-то из вас, или как эти люди, которые Павел пишет, люди, которые искали своего, но скрывали это. Когда меня нет авторитета, Я свободен, я все еще лидер домашней группы, я все еще координатор, я все еще кто-то другой. Теперь я свободен, нету заместителя, допустим. Вроде бы свободен, делай, что ты хочешь. Но слава Богу, что мы изучаем Тимофея сегодня. Во время, когда вещи идут нормально, для тебя не должна быть разница. Ты всегда должен быть верным во все время. Ты всегда должен быть верным. Руководитель есть у тебя или нет,
Ты всегда должен быть верным, потому что ты служишь Иисусу. Но Тимофей, знал, что нету Павла, нету никакого шанса, что Павел выйдет из тюрьмы. Но он стоял до конца. Поэтому тут Павел уже пишет, что ибо я не имею никого равно усердного, то есть искренно заботиться о вас, потому что все ищут своего, а не того, что угодно Иисусу Христу. Но вы будете как Тимофей во имя Иисуса. Вы будете посвящены Богу полностью до конца. И будете искать не своего, а Христова, именем Иисуса Христа. Вы будете искать Христова. Вы будете искать Христова. Христова, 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 Христова. Это только единственное, ради чего нужно жить, чего стоит жить. Будем искать Христова. Будем искать Христова. Время, которое мы искали своего, прошло. Всю жизнь до Христа мы искали своего, что мы получили в результате. Болезни, немощи, болячки, разочарования, угнетения, депрессии, удары со всех сторон, тяжелейшие. Это то, что человек получает, когда он ищет своего. И все эти люди, которые искали своего, относительно Павла, и они получили в конце концов, дорогие. И Тимофей тоже получил от Христа, потому что он искал Христова. Поэтому, если ты ищешь Христова, может быть, кто-то подошел к тебе и говорит, ты не правильно работаешь, ты плохо работаешь, или ты неэффективный, ты не будешь плакать всю ночь из-за этого. Я тружусь с утра до вечера, я не получал зарплаты, а тут меня обвиняют, что я ничего не делаю. Это значит, ты работаешь для человека. Ты хотел получить благодарение от человека. Ты, если ты работаешь для Иисуса, ты ищешь Христова, ты не жаловался. Пускай человек обвиняет тебя, но Бог тебя ободряет. Вот то, что должно быть важно для тебя. Плоть. Добро пожаловать. Плоть. Но мы здесь живем в плоти. Мы живем по закону Духа. Аллилуйя. Ты не ищешь своего, ты знаешь, что слава Богу, Бог видит мое сердце. Пускай Бог сам рассудит. Разве ты служишь пастору? Если ты служишь пастору, ты несчастный человек, дорогой. Да, ты можешь служить ему, потому что он помазанник, но если ты служишь ему как Сандею, ты получишь награда Сандея только. А награда Божия, к сожалению, ты потеряешь. Следующее. 22 стих. А его верность вам известна, потому что он, как сын отцу, служил мне. Благовествование. Следующее. Верность. Верность. Служение. Верность в служении Павлу. Верность в служении. То есть это тот же самый принцип раба. Если ты будешь верным малым, Бог тебя поставит над многими. Если ты будешь рабом человеку, то Бог поставит тебя рабом Божьим. Если ты будешь служить человеку, то Бог тебя поставит его служителем. Он говорит, верно служил мне. Поэтому не бойся служить человеку. Не думай, что это унизительно служить кому-то. Никогда не думай. Если он помазанник, если он поставлен на этом служении, если рука Божья на нем. Никогда не думай, никогда не жалей себя. Однажды у нас были конференции, кому это относится, заметьте это. Были гости, проповедники. И я попросил пару людей, отвезите, пожалуйста, этих людей на машине, потому что нам надо очень много кого отвезти. Я думал, что его уже отвезли. На следующий день я сказал, я приеду за тобой. Но вчера он отказался отвезти меня. А как ты доехал до дома? Такси взял. Боже мой. Я чуть не упал. Он сказал, что я не могу отвезти, я буду жену свою отвезти или кого-то так. То сеет в плоть, пожнет в плоти. То сеет свою семью, пожнет в семье. Но то сеет помазанника, пожнет от Бога. Ты говоришь, это моя машина. Ага, хорошо. Библия мне говорит, что это он даст нам силу приобретать богатство. Есть люди, которые крепче, чем ты, которые лежат в больнице Павлова. Никто не жалеет служить помазаннику. Некоторые ради вести американцев, вести американцев или канадцев, но русский, он такой же, как я, ахо. Мне было стыдно до беспредела. Я говорю, что это найсеркви. Ну, все, ничего. Каждый ответит перед ним. Но Тимофей не был таким человеком. Тимофей служил верно Павлу. Павел был, знаете, как турме в это время. Он был узником в это время. Перейдем на другую тему. Какие качества Тимофей, какие ободрения, какие слова ободрения Павел говорит Тимофею? Свидетельство Павла о Тимофее. Кто-то должен дать свидетельство о тебе, дорогой. Когда мы, каждый из нас служим, вы помните то, что качество, которое мы говорили об Иисусе Навине, что он ждал рукоположения. Кто-то должен дать свидетельство о тебе. Живи так, служи так, чтобы было хорошее свидетельство. Первое.
Первое послание Тимофею, 1:18. Преподаю тебе, сын мой Тимофей, сообразно с бывшими о тебе пророчествами, такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин. Добрый воин. Это первое свидетельство Павла о Тимофее. Все то, что мы говорим это, что Иисус даже был воином. Давид был воином. Тимофей тоже добрый воин. Чтобы Бог мог тебя употреблять сына, ты должен перестать быть девушкой или женщиной. Ты должен быть воином. Переоденься, дорогая моя. Тем более, когда мужчина уже поступает как девушка. Дьявол выбить это все из тебя. Пока ты не станешь воевать с ним и побеждать его. Тимофей, он был маленький, он был молодым, но он был добрым воином. Мы все воины Христовы. Поэтому не бойся быть агрессивным. Ты думаешь, что не воина, быть агрессивным, это не важно, надо только помазание. Ты что? Считай, это 18 стих еще раз. Ты поймешь что-то. Там написано, что этот человек уже принял дар. Он говорит, ты не забудь о даре, который ты получил от рукоположения. Он уже получил этот дар. Чтобы ты мог им воинствовал, как добрый воин. Даже то помазание, которое у тебя есть, это дано тебе, чтобы ты мог еще больше, еще сильнее воинствовал. А то ты встретишься не то, что с Голиафом, только с медведем, а потом все будет понятно. 1 Тимофей 1:19-20. Имея веру и добрую совесть, которую некоторые, отвергнувши, потерпели кораблекрушение в вере. Таковы Миней и Александр, которых я предал сатане, чтобы они научились не богохульствовать. Мы говорили о том, что кто-то предается сатане, не чтобы они продолжали в греху, а чтобы там пребывая у сатаны, чтобы сатана мог изнеможать их плоть, так, чтобы они могли научиться и покаяться. После покаяния, чтобы их дух мог быть спасен, а пока их плоть страдает. Но они должны покаяться, они должны научиться понять, когда они придут, и Бог прощает их. Не автоматически. Следующий пункт. Добрая совесть. Добрая совесть. Павел говорит, чтобы он имел добрую совесть. Я думаю, что он имеет это. 1 Тимофея 3:15. 1 Тимофея 4, 7 по 8 стихи. Вы помните, о чем мы говорим? Добрую совесть. Он говорит, не храни добрую совесть и веру, которые некоторые уже отвергли, покинули веру. Дорогие мои, никогда не компромиссируйте себя или свою веру, или свою совесть. Не компромиссируйте себя никогда в том, что вы верите. С веру, в чем вы научены. У нас было такое событие. Чудесный пастор, мой друг, мой близкий друг. На пасторском встрече он учил что-то, которое доктринально, я, по крайней мере, верю, что это изобретение ада. Дьявол это вложил эту доктрину в тело Христа, чтобы люди были обмануты, чтобы они не боялись ад. Он говорит, что я не верю, что кто-то может потерять его спасение. Как раз я был на сцене в это время. Знаете, что я делал? Я мог бы не было нелегко. Потому что он мой друг, я не знал, что у него есть такая вера. Я мог бы подождать и после служения поговорить с ним. Но я знал, что это люди уже слышали. После служения на следующий день, которые уже не придут. В такой момент я уже не имею права защищать свою репутацию. Я уже не имею права стесняться. Я уже не имею права не говорить. Я уже должен стать там за честь христианства и за полное Евангелие. Он стоял вместе со мной на сцене, и я стоял рядом с ним. Я ему делал неудобно, и я понял это, что я поставил в очень неудобное положение. Даже когда мы пошли на хлебопреломление, он не мог кушать. Даже он не спал всю ночь, потому что то, что я делал. Когда я ему сказал, что тебя пастора приглашают, он говорит, что это если уже пригласят, после того, что ты делал. Но то, что я делал, я уже не имею права переживать за его репутацию. Потому что я должен защищать Евангелие, которое однажды верно предано нам. Что нельзя потерять спасение? Сколько у нас тысяч уже ушли в мир обратно, после того, как они покаялись. Уже давно потеряли даже, что они сами были спасены. И я стал, и я сказал, я мог бы сказать, что у меня есть другое мнение. Я мог бы просто сказать, я не считаю так. Я мог просто бы сказать, что нет, это не так.
ele ne потом поговорим. Это было бы компромисс. Мою совести. Но пойти на поводу совести. Я слишком долго шел с Иисусом, чтобы ради какого-то друга или каких-то друзей компромиссировать за то, что Иисус отдал свою жизнь за меня. Я уже слишком долго шел с Ним. Я лучше буду потерять друзей, я лучше буду потерять эту церковь, чем менять одно слово. И я стоял, я сказал, я не только не верю в эту доктрину, что человек не может потерять свое спасение, и я знаю, что он изменит эту точку зрения. Нам надо просто посидеть поговорить. Он уже чуть-чуть, воскресенье уже качается. А воскресенье вообще я еще даже не тронул эту тему. Воскресенье я просто проповедовал в церкви. Но если я буду разбирать это по слову, но надо еще поговорить. Хорошо. Я вышел там, я сказал, я не только не верю в это, но я верю, что это глубочайшее заблуждение. Я ему говорю, что он попал в глубочайшее заблуждение. И я верю, что это доктрина не просто не христианская, но это адская доктрина. И он стоял там, не знаю, он хотел, чтобы земля открылась, чтобы он пропал. Не хотел, чтобы он так себя чувствовал. Но у меня не было выбора. Я должен очистить не только свою совесть, но совесть людей, которые я привез сюда. И я не хотел, чтобы какое-то сомнение, грамму сомнения осталось у людей, которые взяли меня. Поэтому я должен это донести до конца, чтобы они поняли, что действительно тут уже не может быть вопроса. Никогда, либо ради себя, либо ради друга, либо ради публику, никогда не компромиссируйте свою совесть. Бог говорит, что некоторые это делали, пытались на это, пошли на поводу. Например, именем Александра, и они попали в руки сатаны. Не компромиссируйте свою совесть. Никогда не пытайся. А то ты играешься. Ты играешь с адом. Дьявол может тебя просто уловить таким образом. Так что имейте добрую совесть. Третий. Какое свидетельство было о Тимофее. Первое послание Тимофея, 4:12. Там говорится, никто да не пренебрегает юностью твоей, но будь образцом для верных в слове, жизни, любви, духе, вере, чистоте. Да никто не пренебрегает юностью своей. Следующий пункт. Это будьте бдительными. Бдительны против пренебрежения. Смотрите, чтобы вас никто не пренебрегал. Чтобы никто вас не смотрел как на травку. Всегда знайте, что вы есть царственное священство. Всегда уважайте себя. Несите себя с достоинством. Да, есть иногда, когда на вас могут издеваться, потому что вы верующие. Я вам рассказывал, что я раздавал трактат, и кто-то плюнул мне на лицо, говорит, что шоколад здесь. Обычно я не позволял, чтобы меня пренебрегали. Но в этом случае, это не пренебрежение. Это было страдание за веру, за Иисуса Христа. То вы должны различать эти два. Когда вы страдаете за Иисуса Христа, или когда гонение идет на вас, не старайтесь защищать себя. Если я хочу сказать, основываться на это место писания, что я не хочу, чтобы меня пренебрегали, то если я должен защитить себя, значит, мне приходится тогда ударить обратно, или что-то такое. Я мог бы физически с ним поправить, но мы не действуем по этому закону больше. По этому закону мы уже так не действуем. Когда это случилось, я говорю, аллилуйя, аминь, аминь. Да благословит тебя Господь, аллилуйя. И я пошел. В этом случае ты просто должен радоваться. Бог говорит, что когда гонает, или когда ты страдаешь за имя Иисуса Христа, единственный вариант, который у тебя есть, это радоваться. Аминь. Но есть время, когда тебе опять пренебрегать. Допустим, это другое дело, что у Павла, когда он был римским гражданином, он гражданин Рима. И гражданин Рима, ты не имеешь права ударить его, как гражданин Рима, без основания. Особенно, когда не доказано его виновности. Когда его ударили, он протестовался. Он не ударил обратно. Заметьте себе это. Он не ударил обратно, потому что он понял, он знает закон Иисуса Христа, что ты должен дать. Но он не замолчал. Он говорит, что да, Господь ударит тебе. Потому что я на поправа, ты не имеешь права это делать. Что он делает там? Он не позволяет себе пренебрежение. Видите разницу? Это то же самое, что нам не дают права собраться. И мы имеем право. Это значит, они пренебрегают нас. Как христиане. Они же все равно не знают закон, они не пойдут. Мы имеем право, на самом деле, судить и просто говорить, вы что? Мы имеем свои права, и мы граждане этой страны. Дайте нам разрешение собраться. Такие вещи. Мы можем это делать, потому что мы не хотим, чтобы нас пренебрегали. Мы хотим, чтобы уважали нас. Другое дело, что Павел потом понял, что он первосвященник,
И он грубо обращался к нему. Он тоже не имел права грубо относиться к первосвященнику. Но если бы он не был священник, правильно дело, то он защищал свою честь. Потому что он не хотел, чтобы его пренебрегали. Поэтому то, что ты верующий, это не значит, что все должны над тобой. Кто-то сказал одну фразу, я не помню, где я был. На пасторской встрече один брат, интересно говорит, что он говорил, что верующие приходят к правительству или кому-то и на колени поднимают свои руки для того, чтобы эти люди могли что-то дать. Это должно быть наоборот. Они должны клоняться, чтобы верующие что-то дали. Поэтому не позволяй, чтобы кто-то пренебрегает свою. Либо твою юность. В случае Тимофея это была его юность. Ему было 16 лет, он пастор большой церкви. Кто-то мог говорить, что, понимаешь, я считал Сократа и Аристотеля. Поэтому, ты знаешь, мне уже 40 лет, я годен тебе, а сам тебя годится. Поэтому ты 16 лет, вообще-то, ты знаешь, это секта, то, что ты проповедуешь, ты вообще-то послушай, а? Павел говорит, не позволяй кому-то пренебрегать тебя. И если вы женщины здесь, не позволяй кому-то пренебрегать тебя. И не важно, если ты верующий, не позволяй кому-то думать, что ты темный. Ты не темный. Следующее. Первое послание Тимофею 4:12 тоже. Это следующий пункт. Быть образцом. То есть Тимофей был образцом. И ты как лидер должен быть образцом для верных, для верующих. Во всем, во всем, во всем. Будь образцом. Будь образцом для верующих. Во всем. Будь первым, чтобы это делать. Есть некоторые, особенно когда мы только что начали церковь, моя проблема была в том, что я назначал кого-то администратором, и администратор дает всем повеление подряд, постановление. Делай то, иди туда, а я сижу там, звони мне, когда ты делаешь. Как будто он мафиозный. Как это называется, рокетер во всем. Ты должен ходить и сказать, видишь, как я это делаю. Следуй за мной, сделай то же самое. Ты покажи примером. Сначала сделай, а потом скажи, чтобы кто-то следовал этого. Но это, конечно, не значит, что ты все должен делать, а потом не научить никому это делать. Ты должен показать примером, остальные должны делать работу. Последний пункт. 6 глава 11 стих. 1 Тимофея. Ты же человек Божий, убегай этого, а преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении, кротости. Заметьте себя, пожалуйста, сочетание слов. Я не знаю, как мне лучше это сказать. Но убегай. Пункт будет такой. Убегай и преуспевай. Я вам объясню. Христианская жизнь – это такая жизнь, которая нужна качество лидера. Одно из важных, как лидер. Ты должен научиться, что христианская жизнь – такая жизнь, когда тебе надо где-то убегать, а где-то преуспевать, где-то остановиться. Тебе надо иметь чувство, как лидер. Надо иметь такое чутье в духе, чтобы знать, где убегать, где скрываться, где остановиться. Помните ситуацию с Иисусом Христом? Однажды он говорит, я не боюсь дьявола, я стою. Однажды он говорит, дьявол идет, он имеет чего, он убегает. Однажды его хотят арестовать, он говорит, арестуйте меня, бросьте камни. А другой день он уходит, он сам убегает. То есть христианская жизнь это такая жизнь, когда ты должен знать, когда устоять, когда противостоять злу. И когда убегать от зла. Пример такой. Библия говорит, убегай от прелюбодеяния. Допустим, от блуда. Убегайте от блуда, написано. И Бог не говорит противостаньте блуду. Очень интересный факт. Почему Бог не говорит противостаньте блуду? Потому что у тебя есть плоть. Если ты будешь смотреть на женщину слишком долго, ты не можешь противостоять Боже. Да, это правда. Как лидер, это особенно очень важно. Я знаю это. Это принцип очень мне помогает. Когда я консультирую с женщиной, вы знаете, и очень часто люди имеют разные проблемы, они плачут и так далее. И я знаю, что как отец духовный, как брат, ты должен обнимать сейчас. И я обнимаю их. Но ты знаешь, что иногда, если ты будешь обнимать слишком долго, ты попадешь, дорогой мой. И это факт. Да, это вещи, которые я должен говорить вам, лидер. Аминь. И чтобы вы знали, что вам придется встречаться с такими вещами. Ты должен быть мудрым и чувствительным, как Тимофей. То есть Павел говорит ему, что знай, когда убегать. Убегай от таких вещей. Это нормально. Не скажи, что это с тобой не случится. Но это со всеми будет случаться такое. Это нормально, что когда ты начинаешь общаться с людьми, какими-то людьми, иногда ты можешь привыкать к ним. Если ты замечаешь, что ты просто влюбляешься в них. Как человека, как брат, как сестра. Твое чувство начинает задействовать, играть на себе. Ты не знаешь, что с тобой происходит. Когда ты знаешь, ты начинаешь замечать такие вещи. Некоторые из вас, наверное, уже заметили. Это не важно, мужчина или женщина. Потому что я очень близко к тебе сейчас. Я тебя приветствую, я тебя обнимаю, я тебя целую, я тебя все делаю. А потом какое-то время
Я только тебе махаю руку. Привет, хай, как дела? И вообще-то я делаю, как будто я тебя не вижу. Это потому что я заметил за собой, что я начинаю быть слишком близко к тебе. Если ты мужчина, это значит, я начинаю попадать в твои зависимости. А я как лидер, я не должен себе это позволить. Я не должен зависеть от кого-то, а то у меня будет лицеприятие в отношении к другим. Значит, я буду тебя уважать больше или любить больше, и поэтому я начну тебя избегать. Это нормально, поэтому я тебе думаю, что пастор меня убегает, пойми, в чем дело, дорогой мой. Я не позволяю себе быть привязанным к тобой, потому что ты начнешь меня контролировать, а я не могу себе это позволить, я иду в компромисс, это значит, я уже не такой, я уже не действую как слуга Божий, я уже не действую как Божий раб, это значит, я начну действовать как человек, а я не могу действовать как человек во всей ситуации, потому что мое чувство начнет, если я имею привязанность, это значит, мое чувство уже содействует, а чувство это не Бог, это я уже я, поэтому я начну выходить. Именно в таких случаях тебя надо убегать, то есть принцип убегать и подкреплять, преуспевать. Но есть некоторые места, допустим, с остров тоже. Я не знаю, что я начинаю привыкать к тебе. Это не важно, сколько тебе лет. Это не важно, может быть, моя дедушка или бабушка, или моя сестра, или моя... Это не важно. Когда я вижу, что я начинаю привыкать к тебе, влюбчивость какая-то появляется. Знаешь, что я делаю обычно? Я начинаю убегать от тебя. Потому что это все начинается с малого. Когда вы слышите, что кто-то падает, кто-то падает, это все начинается с малого. Да, я еще тебя люблю, серьезно, я еще тебя люблю в сердце. Но я не могу позволить мою плоть приближаться к тебе. Аминь. Потому что я знаю, я должен быть мудрым. Потому что я знаю слово, что Бог говорит об этом. Аминь. То же самое, это будет случаться с вами, вы хотите или нет. Поэтому вы должны научиться, как поступать в таких случаях. Есть принцип, когда нужно убегать, когда нужно противостоять или преуспевать. Это то, что мы видим в 11 стихе главе. Есть некоторые время наоборот должны быть. Ты видишь, что человек никак не доходит до него. И обычно люди приходят ко мне на консультацию. У них проблемы, я говорю им. Никак не доходит до них. Но ты понимаешь, что теперь тебе надо преуспевать, и тебе надо больше что-то делать. Поэтому я говорю, ты знаешь, Бог тебя любит. Я тоже тебя люблю. Ты мой брат, или ты моя сестра, пойми, смотри на меня, забудь о твоих проблемах сейчас. Я тебя люблю, Бог тебя любит. Есть время, разные время для вещей. Ты должен знать, когда это делать, чтобы донести что-то до них. Они должны понять это, они должны получить это откровение. Но когда ты начнешь замешаться, забой что-то, обрезай. Окей, хорошо. Будь благословен. Аллилуйя, все хорошо. Ты пошел. Все. Ты свободен. И Тимофей имел это понимание. Потому что мы все должны иметь это понимание. Вы, конечно, понимаете, что я говорю вам лидерам. Это очень важно. И вы можете также написать 20 по 21 стихи тоже. Глава 6 Тимофея. Один пастор только что приходил ко мне в офис и мне говорил такие истории. Когда мужья Божьи, помазанные мужья Божьи падают в грех. Падает в прелюбодеяние, после него, они ставят его сына, что же проповедник огненный такой. Через некоторое время, он тоже упал, такой же грех прелюбодеяния. В этом же городе есть другая харизматическая церковь, он тоже упал, тот же самый грех. Потому что люди не обучены, они не знают, как, когда убегать и когда прилипать. Ты должен научиться себе самого обрезать. Тимофей, вы уже слышали много о Тимофее сегодня. Я думаю, что Бог проговорил вам какое-то из направлений. Хорошо, поговори с Богом сейчас о себе. Что, Господь, я хочу быть таким, как Тимофей. Аллилуйя. Я хочу быть усердным. Я хочу преуспевать в противных обстоятельствах. Я хочу быть искренним. Я не хочу искать своего. Я хочу быть верным, Господь. Господь, я хочу быть воинственным. Я хочу иметь добрую совесть. Я хочу быть примером, образцом. И я хочу знать, когда убегать, когда устоять. Откройте свои сердца и поговорите с Богом. Аллилуйя.